Ну что, ребята, всем доброго времени суток. В общем, у меня на лифе непонятный какой-то стук впереди появился. Я тут приехал к ребятам в сервис. И сейчас мы посмотрим, что же за стук. И заодно я вам покажу, чтобы вы примерно понимали, что может быть. Вот сейчас вот заехал в частный сектор и прям шумит, короче, непонятно, что такое. Сейчас заезжаю на подъемник, и мы с вами посмотрим вместе, глянем, что там, как там. Все, заскакиваем, короче. На нейтраль? Да, получается включенную тачку. Значит, ее выключаешь, она на паркинг сразу станет. Все? Ну, чтобы колеса покрутить можно было. Ага. Не выключать, да? Ну да. Ну все, хорошо. Сейчас посмотрим, что за стук у нас был. Вот такое ровное тут днище. А? Наконечник рулевой. Болтается, да? Угу. И второй тоже? Этот нет? Ну вот справа звуки есть как раз, блин. А я увидишь сейчас что. Короче, рулевой наконечник. Правый рулевой наконечник, короче, побрякивает, да? Так. Она нет тоже. Ого, прям слышно. Ага. Короче, оба, да? Оба. Сейчас ход развал надо будет делать. Ну да. Не, можно по старым седам поставить. Не-не, лучше сделать, потому что у меня факт, чуть-чуть да. вправо тянет. Чуть-чуть А есть как вот. ты из-за наконечников? Из наконечников, Ну, ты думаешь? газу даешь, и у тебя колеса живут. Ну. А я думаю, что он вправо у меня так слегонца. Я когда с Honda на лифа пересажу, прям сразу чувствую это. На Хонде не тянет, а тут тянет. Слышь, и что, можешь... А, прям видно вообще, прям. Прям видно, как болтается. Капец. Конечно, дали. Вообще прям видно, как болтается. Блин. И тут тоже жестко, кстати, вообще жестко видно. Обалдеть. А что так резко, главное, что ли? Вроде не было, и бах, появился. Так что, люди тоже ходят, раз и помер. Нет, так он болтается, прям визуально видно, как он болтается. Ой, что себе. Ну ладно, малой кровью обошлись, короче. Все, слава богу, разобрался. А то я ездил и думал, что же гремит, блин. Короче, рулевые наконечника оба померли. Прям болтаются. Что, стойки стабилизатора? Тоже болтаются, что ли? Серьезно? Ну, слева целое, а справа турук-тугук делает. Тыгдык. А стойка, она когда едешь, она тоже шумит? Да, кашкарям. Они причем здорово гремят. Так вот, там цена вопроса 1000 рублей, блин. А гремят... Нет, вообще имеется в виду, а гремят, блин, на 15 тысяч как будто ремонта.
Вот. Слышишь, и что, я могу сейчас все это купить и приехать, в принципе-то. Ну прямо сейчас-то, наверное, не получится. Нет, имеется в виду, может, запишите меня на какое-то время, или тут на атак в порядке очереди живой. Да, обычно тут кто успел, тот успел. Все. Понятно. И что мне, где можно это все купить-то? В автоштабе вон. В автоштабе можно, да? К ним заехать? Писал, что типа у него все расходники есть на Литву. Ага, сейчас я к ним туда и поеду. Так, ну что, ребята, в общем, не очень, конечно, радостная новость, но я вам скажу, 2 рулевых наконечника и обе стойки стабилизаторов. Ну, одна стойка хорошая, а вторая стойка уже прям 2 пальцами ее берешь, она гремит, короче. И мне сказали, что тут, скорее всего, же оригинальные стойки стоят, а если брать какой-то аналог, то они бывают или длиннее, или короче, и стойки стабилизатора желательно тоже менять парой. Короче, примерно посчитал, где-то от 4 до 5 рублей я прилип сейчас. Короче, 2 рулевых наконечника, 2 стойки стабилизатора, ну и за работу там получается где-то около 2000, чтобы все это сделать. В общем, вот так, сход-развал, там все вместе, примерно посчитали, там 4 500 где-то выйдет все вместе. Так что вот, ребят, вот такие расходники на Ниссанчика. Пробег 72 тысячи, и вот уже подошли. Хотя, когда машина пришла, она была вообще сбитая. Прям вот это, получается, наши дороги уже так вот подушатали подвеску. Прям что-то это... Ну ладно, хоть разобрался, теперь хоть понимаю, почему такой стук. Потому что у меня даже чуть-чуть вправо руль подтягивало, как бы вот, особенно на ускорении, да. И мне сказали, что это из-за наконечников такое бывает. Колеса начинают разъезжаться по сторонам и начинают тянуть машину. Ну все, ребят, вот такое видео. Кому было полезно, ставим лайк. Ну не забываем подписываться, комментировать. Все, всем пока, всех приподнял, всех обнял. До свидания. Как сделаю, отчет дам в видео. Что вышло, что по деньгам, туда-сюда. Все, пока.